Нам нужно сделать декорацию к нашей новой сказке.